Ось мені хтось написав, дитину підставили, це не він, він боїться говорити або настрашили, сім днів сидів, а в день вбивства пішов, в п'ять часов, коли відбулося вбивство, дитина сиділа, відвеликала, а кілер зробив це діло. Ну то я прочитав твоє камінюки, все, ти свободна. Зараз я скажу так, я журналіст, фрілансер. И я провел свое расследование, простите меня за циничность некоторую. Но ну, давайте представим, к примеру, сидит потерпевший и подозреваемый в убийстве в Днепре такой сидит. О, -о, -о такое. Что-то делать вообще нечего. Пол восьмого вечера думает, поеду, наверное, я во Львов съезжу. А то в Днепре вообще делать нечего, друзья не приходят думая такой, деньги и есть, поеду во Львов отдохну. Вечерним, скорым поездом, курьерским. И поехал. А до этого такой думает, отошлю еще посылку во Львов, чтобы в руках не тянуть сумку. Рюкзак там, я не знаю, что с вещами. Отошлю посылку, чтобы она шла своим ходом во Львов. И послал. И поехал во Львов. Приехал в Львов, снял квартиру. Через телефон. Заселился такой, в такую квартиру, смотрит, такое утром, он проснулся, такой, что-то не та квартира, надо, наверное, другую снять. Ну, не то что-то. Смотрю, и вид из окна не тот. И вода с крана тоже плохо льется. Ну, ладно. Завтра, может, пойду другую поищу тоже, по телефону, чтобы снять ее. А сейчас так, сколько времени? Так, 9 часов утра. Иду попью каву. И пойду погуляю по Львову. Посмотрю на достопримечательности. Пошел по Львову такой гулять. Пошел в сторону дома Фариона Ири, Ирины Фарион. Такой сел на лавку. Такой думает, ой, какой красивый Львов все-таки. Не пошел по старым местам смотреть красоту Львова. А пошел именно напротив дома Ирины Фарион. Случайно сел на скамейку, такой смотрит. Одел такие очки большие, панамку. Борода такая юношеская отпустил, чтобы вот эту точку было не видно. Сидит такой, смотрит на дом Ирины Фарион. Час сидит, второй сидит. Так, думает, так, ну что, время уже, наверное, два часа. Пойду, наверное, домой. Устал, пообедаю. Пришел домой такой, пообедал, вечером такой телевизор смотрит, думает, посмотрел еще Ирину Фарион там по телевизору, то все, думает так, надо квартиру другую снимать. А то приехал в отпуск во Львов, целый день просидел напротив дома Ирины Фарион и в одной и той же квартире живу. Сниму вторую квартиру и начал искать вторую квартиру и снял. И переехал на другую квартиру такую. Смотрит такой, о, ну это уже получше. Шторы такие, как новые. Все, пол, диван такой лучше. Подходит. С утра такой проснулся опять такой, так, ну что, восемь с половиной, пиду кавы попью десь во Львове, то поеду до дома Ирины Фарион. На лавке посижу. Я ж приехал все-таки отдыхать во Львов, а не там что-то это. Ну, а не какими-то херней заниматься. Пришел такой, сел на лавку, тупо и смотрю. Очки такие, панама у меня, такая огромная, модный такой, все, сел, сижу. Девчонки меня не интересуют, старый Львов меня не интересует. Меня интересует скамейка и дом Ирины Фареон И пристальный такой, пристальный взгляд в сторону дома. Красиво смотришься. Ты такой приехал во Львов, сел на скамейку и сидишь. Чего ты там сидишь? А люди такие смотрят на тебя, думают, что он там сидит, блядь. А что ты там сидишь? Да я так сижу просто. Я же во Львов приехал погулять, он красивее город. А что ты не хочешь Старый Львов посмотреть? Да что там смотреть? Вот тут самый красивый. Арины, Фарион дом, подъезд вот тут вот. Как раз мне тут сидится хорошо. А, ну тогда сиди. Опять такой сидел, сидел, сидел. На второй день пришел такой, сидел, сидел, такой, так, два часа дня пойду пообедаю. Пришел, пообедал домой. Такой смотрит квартира такой, из окна смотрит, думает: ну, ну вид, ну, ну не то, ну не лежит к сердцу. Сниму-ка я третью квартиру. Пошел квартиру, третью снял. Я же приехал во Львов отдыхать, а что я приехал тут делать? И такой снял третью квартиру, пришел, у, смотри, какой умывальник уже хороший, вода течет, напор такой, все. Так, ну что, переспал такой утром, так, ну что, пойду прогуляюсь по Львову и опять в сторону дома Ирины Фарион, пойду посижу на скамейке. Очки, шапка такая, чтобы меньше было видно, все, ну ямочка так и осталась. Хоть даже и бородейка есть, как бы отпусти бороду, ямочку будет меньше видно, но все равно она там просматривается. Пошел такой, сижу уже, который день сижу, люди так смотрят на меня. Говорят, что ты тут сидишь? Да я же приехал во Львов отдыхать, красивый город такой, все. А, ну ты, видно, богатый парень, такой уже где-то сидишь тут неделю целую, приходишь тут, сидишь и смотришь на дом. Вот это вот отпуск у тебя. Потом в Днепре, когда ты вернешься сразу после убийства Фарион, будет, чтоб вспомнить. Сидел напротив ее дома, смотрел на дом. И тут раз такое случается, такое событие, что убивают человека, и этот человек исчезает. И вдруг его в Днепре находят. А что ты, что ты назад вернулся? Отпуск, все, закончился? Что уже не надо? Еще, может быть, продолжишь прогулку свою? Посидишь возле дома Ирины Фарион? Нету надобности уже или что? Ну, пошел бы старый Львов посмотрел. Что ты сразу домой в Днепр уехал? Надоел Львов так быстро? О, другой бы там и месяц пожил бы, и то все покайфовал. Понятно. Но вообще такое подозрение ноль. Подозрение ноль. Тем более, что лицо один в один. Того, кто в Панамке сидел и в очках, и твое тоже. Но это случайность, такое бывает. Это не ты. Это видно, что сразу что это не ты. Просто лицо очень похоже. А так это не ты. Потом такие у него спрашивают, а что там в посылке было, что ты прислал посылку до Львова? Что там было? А он такой говорит, а я уже не помню я бы и через год вспомнил, что бы я там посылал в посылке. Ты же не каждый день посылаешь из Днепра во Львов посылки. Я бы и через год вспомнил, что там было. Одежда, переодеться, что там было. Ну, что-то же было, наверное, я не знаю, что ты там посылал. Говорят, типа, как ты, зачем ты убил Ирину Фарион? А он, типа, говорит, как, ну, время покажет. И так это, время покажет. Какое время покажет? Если ты никого не убивал, причем здесь время? Уже сейчас должно время все показать, что ты никого не убивал вообще. Но ты как бы выглядишь, в принципе, молодой парень такой, все, всех пишут детина, детина, вот бачите, пишут детина. Детина только для мамы, для вас он не детина. Для тебя, что ты написала, детина тебя может сделать детей. И ты можешь за них тоже детей принести в этот свет. Это он для мамы детина, для тебя он не детина, он может человеком твоим быть. Ну, допустим, да, даже если вот ты не убивал, что ты возле дома все время сидел? Да как-то так срослось все, что ты приехал из Днепра Львов, и там убили, взяли женщину, политического деятеля. И ты там как раз сидел на лавке неделю. Ты отводил время, ты как бы типа наводил тень на плетень. Что ты там делал, сидел? А он отвлекал. Кого он отвлекал? Он отвлекал всех остальных, чтобы снайпер мог сработать. А, снайпер мог сработать. А что, без него снайпер не мог квартиру снять и сидеть ждать ее там возле окна, и сработать ее из окна без этого клоуна. Ну, тут уже это вопрос. Вы же меня этим вопросом на повал бьете. Отвлекающие маневры были. Он отвлекал, а снайпер сидел, мог бы квартиру снять и ждать ее каждый день. Прямо, чтобы на лавке там не сидел. И квитанции за квартиры, вот там, где он жил, он не брал все квитанции. Сколько он заплатил для отчета, чтобы показать, что все дело сделано. Все делалось именно потому, потому что безнаказанность. Может быть, он и прикрытием был, каким-то образом и прикрытием был того, кто спусковой крючок нажал. Но он был соучастником на 100%. А соучастник разве не убийца? Это то же самое. Хотя, в принципе, конечно, может быть, может быть. Так карта легла, а такое бывает, один на миллион, что ты приезжаешь и неделю сидишь возле дома Ирины Фарион, и тут ее убивают. Как случайность, типа как и ты там оказался. Ну тогда тебе не пруха. Мой старый знакомый говорил, старый знакомый, благословенная его память, он говорит, когда не везет, то на родной сестре сифилюс поймаешь. Вот так. Может, это тот случай? И вообще, если вы захотите посетить Львов, приезжайте в Львов, садитесь возле дома и дивиться на то полю, чи на подъезд какой-нибудь. Неделю. Вот эта поездка будет. Старый Львов вас не интересует. Приехали, сели возле дома и смотрите. Не знаю, может я устарел, может у молодых сегодня другой прикол. Просто приезжаешь в город, садишься на скамейку и неделю сидишь там и смотришь на дом. Может так надо проводить отпуск?